Заработала. Полетели! Хорошо еще волны нету. Так, ну и чё, повисло? И не двигают никуда. А я ведь им написала, что не надо сюда ехать. В Яндексе. Я же написала в Яндексе, что не надо сюда ехать. Не, передумал. Грузите обратно. Блин, вот если он сейчас ебанется, то он ебанется на нас. О, они там краги плавают.
Буксует. Отдернут. Да, не торопятся опускать. Может, все-таки сразу перекинет. Все, зависло.